Хочешь со мной повстречаться? Комнату мальчиков. Я увидела регби-мена. Звуки были... Всем привет! Привет, меня все еще зовут Ната, и добро пожаловать на мой канал опять. Я решила поделиться своей очередной неловкой историей, которая произошла со мной во французской школе в 11 классе, когда я решилась поехать с классом в Лондон. Во Франции достаточно популярно устраивать такие совместные с классом поездки на неделю за границу или даже по каким-то городам французским. Естественно, всегда с какой-то целью обучения или изучения новых мест. В нашем случае наша учительница по английскому и учительница экономики решили устроить нам такую поездку в Англию, а именно в Лондон, чтобы мы посмотрели на современный район The City, побывали в интересных исторических местах. У нас еще был дополнительный урок английского, где мы изучали чисто экономику и немного европейской политики. Изначально мы должны были еще поехать посмотреть Европейский парламент, который находится в Брюссель. Как была устроена поездка? Со всех учеников собирали какую-то небольшую сумму, с тех, кто хотел поехать, но советовали ехать всем. Сумма была достаточно небольшой, по-моему, 200 или 300 евро, то, в принципе, мог себе позволить почти каждый человек у нас в классе, точнее, их родители. Тем не менее, поехали не все. Чтобы вы понимали, я человек-интроверт. Для меня такое событие, как поехать с классом, с людьми из школы куда-то на 7 дней, жить с кем-то в одной комнате. Это все кринж. Но, видимо, у меня было какое-то йоло настроение, я согласилась, попросила родителей заплатить, и, собственно, мы поехали. Мы полетели на самолете, потому что в итоге не получилось у наших учителей устроить поездку в Бельгию. В Лондон мы приехали на 5 или 6 дней и остановились в хостеле, где, соответственно, девочки были с девочками, мальчики с мальчиками. Не все люди с нашего класса поехали, поэтому была какая-то такая маленькая группа людей, и, естественно, там были люди, с которыми я общалась. Какой у меня был круг общения? Это был мальчик, назовем его Тим. Я это видео, кстати, переснимаю, если что, потому что там звук плохо записался, поэтому мне максимум кринжа еще и рассказывать это еще раз. Этот мальчик познакомился со мной прям в первый день. Погодите. Какая тут система? Каждый класс в старшей школе вы меняете класс, потому что вы выбираете направление. 10 новый класс, 11 и 12 это все новые люди чаще всего. И я с ним познакомилась, и он мне чуть ли не в первый день сказал что-то типа: ты мне нравишься, хочешь со мной повстречаться? Я сказала нет, я сказала, что мне никто вообще не нужен, я самодостаточная женщина, Тима, иди гуляй. Такое у меня было настроение, я была очень-очень занята учебой, потому что было сложно в 11 классе, я была постоянно загружена этим, и в свободное время предпочитала смотреть фильмы, а не с кем-то вообще общаться. Да я тогда вообще ни с кем не общалась, если честно. Тем не менее, мы общались с этим парнем все равно в школе, как и друзья. В нашей компании людей был еще один парень, который был просто парень, и он там никак не фигурирует, это неинтересно. А также была парочка. Девочка с мальчиком, которые начали встречаться в самом начале того года. И, о бой, у них была страсть. Любовь, вот это вот все было прямо при нас. Мы при этом присутствовали, мы наблюдали это все. Как бы так помягче. Они постоянно целовались. Прям сосали. Мы все такой достаточно большой компании, человек 5. Вы поняли. Они были, и они поехали с нами в Лондон. А также девочка, просто с которой я еще общалась. Назовем ее Фло. Ее почти так и звали. И с первого дня поездки все было достаточно странно. Из-за того, что мы такая маленькая группа людей, мы всегда были вместе, разговаривали, общались. К сожалению, эта история про то, как мне пришлось отшить парня, я даже не думала, что так грубо получится. Сначала расскажу про в целом. Помимо того, что понятно, что все одноклассницы друг друга обсуждали, когда кто-то из них выходил из нашей комнаты, девочка одна выйдет, и мне 2 другие девочки говорят: от нее так воняет, не очень приятно. Нас было 4 в одной комнате, и так примерно у всех и было. 3 учителя с нами поехали, 3 учительницы, если быть точным. Они все были в отдельной комнате. Как вы понимаете, в принципе, в хостеле нас не то чтобы контролировали, просто вечером иногда преподаватель, кто-то из них мог
зайти и проверить, все ли мы на месте и спим ли мы. Но это часов в 10 вечера было, и после этого ты мог, в принципе, гулять смело. Что люди и делали. Еще нельзя было мальчикам, девочкам переходить в разные комнаты друг друга. Ну, конечно, это нарушалось. Как минимум, парень девушки из нашей прекрасной компании, которая по счастливой случайности была со мной в одной комнате, постоянно заходил к нам. Утром, вечером, не знаю, ночью. Заходил к ней проведать ее, сказать, спросить, как дела и все дела. В какой-то момент я осталась наедине с ними. Ну как? Я была на втором этаже, на кровати, которая сверху, а она была снизу. Я вообще самая первая пошла в комнату, ну естественно. Они пришли после меня, я слышала, но я не знала, знают ли они, что я там или нет. Они страстно прощались, я не уверена, что там происходило, звуки были не очень приятные, и для меня это вообще был ужасный кринж. Я не знала, как показать, что я там нахожусь, чтобы ничего неловкого не произошло. И почему в самом начале я говорила, значит, про мальчика Тима из нашей компании? В Лондоне мы с ним очень много общались, всегда ходили как-то вместе. Плюс эта поездка была на его день рождения, то есть мы еще все вместе отпраздновали его день рождения. Мы становились ближе, вроде как. Меня это, конечно, немного напрягало, но не останавливало почему-то в общении. И в какой-то момент мы договорились, что в последнюю ночь нашу в Лондоне, не надо сразу думать наперед, что мы, значит, все вместе выпьем с людьми из нашей компании, что там будут все были приглашены. Но в момент X, тот самый день, почему-то все девочки отказались. То есть девочка, которая была в паре, она с ним поссорилась со своим парнем, пошла к нам в комнату просто спать. Другая девочка общалась с какими-то рандомами из хостела и решила с ними тусить. Я, правда, с ними тоже общалась, но совсем чуть-чуть. Все слились, все устали. Мы ходили по 500 километров в день. Как оказалось, осталась из девочек только я. И я думаю, ладно, посмотрим. Когда наши учителя зашли и проверили, спим мы или нет, то это помню. А как некоторым ребятам уже было по 18 лет, естественно, нам запретили пить в этой поездке. Но мальчик, по-моему, которому было 18, отошел прямо когда мы возвращались в хостел. Он сказал, что ему надо купить воды, отошел в ларек и купил алкоголь. Ну, и спрятал в рюкзак, никто ничего не заметил. Алкоголь был уже куплен. Все ждали меня в комнате, еще никто ничего не пил, не ел. Это мини-вечеринка. И когда я осмелилась туда зайти, в их комнату мальчиков, я увидела, что там остались одни мальчики, было человек 4, наверное. И я одна. Тима, значит, на меня посмотрела так, типа, заходи, так сейчас весело будет. И они все как-то на меня так странно посмотрели, и я испугалась. Я просто сдала и испугалась стольких мальчиков. Я придумала ужасно тупую отговорку, что типа, у меня болит голова, у меня рак головы, мне надо... Мы договаривались же с девочками, их нет. Я пошла искать флоу. Пока. Тиму это не очень понравилось, мы что-то там поговорили в коридоре. Он сказал что-то в стиле: я же все уже устроил, всех попросил. Ну извини, я не хочу. Причем не хочу что? Мне не хотелось с ними просто сидеть в комнате и пить что-то. Но он на меня очень сильно обиделся, и с тех пор мы очень-очень долго не общались, наверное, полгода, весь оставшийся семестр. Я еще с Флоу познакомилась с регби-менами из Италии, они тоже оставались в хостеле, и это заметили наши одноклассники, и все сказали: вот, вы общаетесь с регби-менами, что вы там делаете с ними и так далее. Мы ничего не делали, мы играли в настольный футбол. That's all. Не знаю, насколько это кринж-история, мне было неловко. Мои отговорки, они были смехотворны. Мне страшно, надо уйти. И это нормально. Вся поездка была местами кринжовой, но местами душевной и забавной. Мы смотрели очень много мест, которые я сама как турист, если бы ехала одна, я бы никогда не посмотрела. У нас даже была экскурсия по стрит-арту, где мы смотрели на работу Бэнкси, например. У меня всегда были какие-то сложные отношения с одноклассниками во всех школах почему-то. В тот момент я почувствовала, будто у меня даже есть друзья в классе. Хоть я со всеми поссорилась, и эта пара потом расстались вообще. И никто из нас потом не общался особо друг с другом, кроме меня и Тиму, потому что мы учились и дальше в одном классе. Все равно всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь, ставьте колокольцы.
можете ничего не делать, я не заставляю. Всегда можете сказать нет, если вам страшно, если вы не хотите с кем-то гулять, если вы не хотите ставить лайк, ну не надо ставить лайк. Да. Не надо. Don't do it.